Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Маркет Камин. Сегодня у нас новинка. Роскошный камин в необычайно интересном стиле. Фасад камина сделан такими множественными ступенечками. Смотрится очень интересно. Никогда не надоест на него смотреть. Такие вот геометрические формы. Делается все это довольно сложно, но смотрится очень интересно. В данном случае размеры камина: ширина 1,50 м, высота 80 сантиметров и глубина 35 сантиметров. То есть такой вариант широкий и низкий. Очень хорошо подойдет, чтобы разместить над камином телевизор. В данном случае камин покрыт белой эмалью. Гладкое покрытие, хорошая итальянская эмаль. Варианты могут быть разные. Вот за ним стоит эта светло-бежевая эмаль. Также может быть серая эмаль, черная, слоновая кость. Здесь установлен широкий очаг 36 дюймов с дровами. Очаг тоже новый. Новинка 2021 года. Звук потрескивания дровишек можно отключить. В комплекте есть пульт. Регулируется яркость. При необходимости можно включить обогрев. Работает на светодиодах. Электричества много не потребляет. Ломаться нечему. Обслуживание не требуется. Размеры мы делаем любые. Цвет, как я уже говорил, тоже возможен разный. Очаги, соответственно, тоже устанавливаем любые в зависимости от выбранного вами размера. Звоните, пишите, сделаем. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Всего доброго.